Место, о котором постоянно говорили и говорят до сих пор. Территория бывшего детского лагеря «Костер» в Запрудне преображается. Уже 3 месяца здесь демонтируют заброшенные здания и их остатки. Бывший лагерь вошел в число объектов региона, представляющих опасность. Лагерь в разрушенном состоянии уже, наверное, более 10-15 лет. И данный лагерь вызывал из года в год только более пристальное внимание о том, что он как организм, если говорю, он уже был неживой. То есть он был отключен от коммуникации, и определенных объектов жизнеобеспечения здесь не было. То есть он не эксплуатировался. И очень много было замечаний со стороны взрослых, где-то родителей детей. Замечания были из пожарной службы о том, что участились факты возгорания. Так, на территории бывшего детского лагеря и появились опасные недострои, поэтому администрация округа и решила убрать их, расчистив территорию. Но вместе с тем, как на площадке идет демонтаж, появляются и неожиданные сюрпризы. Крупногабаритный мусор и черные мешки, которые люди привозят сюда в темное время суток. По словам представителей Госадмтехнадзора, такое случается не впервые. Эта проблема, она периодически всплывает, но принимаются меры. То есть мы уже устанавливали даже граждан, которые здесь рядом находится частный сектор. То есть граждане, проводя работы, наводя порядок на своих земельных участках, все это дело складывают в мешки, грузят свои машины и привозят сюда в лес, чтобы не платить деньги за вывоз мусора. Отсутствие договоров на вывоз мусора – проблема этого года. Большинство нарушений зафиксировано среди индивидуальных предпринимателей, юридических организаций и дачников. Ведь проще подбросить, чем заплатить. Но закон есть закон, и договор с рекоператором нужно заключать. Нарушение требований в области охраны окружающей среды. За данное правонарушение, то есть сброс этих мусора, отходов, предусмотрено административная ответственность на индивидуальных предпринимателях от 30 до 50 тысяч рублей, либо приостановление деятельности на срок до 90 суток для юридических лиц от 100 до 250 тысяч рублей, либо приостановление деятельности на срок до 90 суток. По системе «Безопасный регион», «Безопасный город» мы дополнительно контролируем и видим ввозы машин, которые заходят на территорию поселения. Поэтому мне бы хотелось предупредить изначально как жителей, так и всех остальных людей, которые сегодня, проезжая мимо данного лагеря, могут сюда завести что-то или привезти какой-то бытовой мусор, у них будет привлечение как административной ответственности, так же мы в любом случае спросим за каждый пакет, который сюда выкидывали. Территория долгое время находилась без хозяина, но превращать ее в помойку здесь никто не даст. До конца года территорию бывшего пионерского лагеря «Костер» приведут в порядок и ограничат сюда доступ посторонним. Кроме того, найдут и нарушителей. К делу уже подключился ОВД. Виновные ответят по закону и сами же вывезут мусор. Будет выдано представление в адрес собственника земельного участка, чтобы ограничить свободный доступ на данную территорию. И, соответственно, периодически осуществляться сюда выезды, мониторинг данной территории для недопущения дальнейшего сброса мусора на данном земельном участке. Параллельно с разбирательством по этому делу администрация округа ищет инвестора для реализации на территории бывшего детского лагеря нового проекта, чтобы 3 гектара земли, окруженные чистым лесом и водоемом, изменились в лучшую сторону, вновь став полезным и интересным местом для людей. Ирина Исаева, Андрей Павлов, Лайк ТВ.